и докторы. Ну, -с. у кого эффекты буфу? Что? Эффекты ячи. Я логопев. Про ревень управления краиной, и куда видно до межи, можно расповедать и богато. Лишь один мал маленький приклад. Исправляю эффекты фикции. Какую фикцию? фикции, фикции, не фикции, а фикции. Он букву Д не выговаривает. Я букву Ф не выговариваю. А, ну сразу бы так и сказали. Я сразу сказал. Выкинем тех брехунев с их на... с... З... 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 печерских парбив. А, так вы логопед. Это очень приятно. Пожалуйста, садитесь. Хотите чаю? Хочу. С удовольствием. Пожалуйста. ну кто у нас буфет? Какой буфет? Не буфет. Я имел вифу, кто у нас буфет. Мальчик или февочка? Мы делаем демон... демон... деаллергохизацию. Я никогда не могла выговорить это слово. Еночка, скажи, февочка. Девочка. Так, скажи, фуфочка. Дудочка. Так, скажи, я Машка. Я маска. Скажи, Скажіть. Сельодка. Якби ви конкретизували б своє питання, може, воно стосується кормов для кішок для цюценят, які їдуть через кордон сьогодні і потребують термінового розмітнення, тому що кішки та цюценята чисто не можуть покупати себе в кішчачих магазинах. Так. Надо говорите, как в таких случаях? Нет, говорите, так говорите? На улицу кой кого Кое-кого это куда? Улица, Улица кой кого Улица имеет имя? Имеет. Максима Горького. Тимошенко не сгадывала. Шумает особистый бронированный. Броневанный Мерседес. Ну вы же половину букв не выговаривали. Ну и что? Их же тридцать две. <laughs> Их же тридцать две. Всю группу, до криминальному криминального группования, також ходят любые друзья. Вот у нас один мужик, он выговаривает только три. И все прекрасно понимаете. Пусть на стене себя не повешают. Между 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 между... Пусть они лучше, ничего лучше не видят. Увидят в жизни, как бежит что что-то комиссию. Мне было четыре гофа года. Кафа мои айди умер. Вот вам <с trending> эффекты фикции, а почему не вы? Засорение атмосферы, водофему? Но ну, зато у меня призвание. Я логопед. <coughs> Лечу детей. Это слоган увекнуть увек, увекни, для себя Украину. Это слоган промо кампании нашей державы до Евро 2012. Специалист вообще не обязательно уметь самому. Он должен уметь учить других. Сьогодні, Сьогодні в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли. В Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли пікетувальників. Палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна. Сьогодні вже встановлюється новорічно. Йолка.